Юрий Левин: чтобы нормальному человеку оказаться в психушке, достаточно повесить в его квартире копии или фото с некоторых картин Пикассо, Мунка и прочих творцов. Подобного самовыражения в искусстве не для всех, которое понятно лишь избранной, утонченной, глубокомысленной восприятием публики, проникновенным взглядом, способную оценить всю полноту эмоционального духовного смысла в палитре красок, образов, открывающим непознанный мир, недоступным простым смертным. А мне кажется, вот психически ненормальные люди, они думают, что тут, в рамками, в мире за воротами не все в порядке. А у них, в общем, все понятно и предсказуемо. Я не знаю, я не психотерапевт, но что-то в этом, мне кажется, есть. Где грань, отделяющая нормального от ненормального? Давайте дальше пообщаемся с письмами, которые мне приходят. Вандеринг, привет, Слава, привет, Вандеринг. Вы бы уже определились, кем вы больше являетесь. Художником, который приветствует любые обсуждения, комментарии, вопросы про художественную тематику, или блогером, который завел каналы на разных видеохостингах, пытается контролировать любое неудобное сообщение. Как художник вы открыты к любому диалогу, как блогер вы блокируете сообщения. Значит, обсуждение не имеет полного разбора темы. Все знают, что существует блокировка сообщения, которое автор сообщения видит его. Все же пользователи нет. Это работает на YouTube, и вы этим пользуетесь. Это нечестно при обсуждении любой темы, ведь происходит необъективность. Хотя уверен, что и это сообщение будет в бане, и его никто не прочитает. Уважаемый Вандеринг, скажите, что я заблокировал? Какой ваш вопрос остался без ответа? Я хочу, чтобы вы его написали, и мы все его увидим. Дело в том, что бывают такие письма, как это сказать, вот мы собрались пообщаться, устроили вечеринку, пришли, я пригласил гостей в свой дом, друзей, и кто-то там испортил воздух или сказал, что ты тут вообще умный, что ли, мазню всякую пью. Вот такие вот, удаляются. Я же в свой дом приглашаю. Данила Бугров, вам самому нравится то, что вы пишете? Вы уверены, что ваша картина именно то, что вы всегда хотели научиться писать по жизни? Или вы когда-то свернули на эту дорожку, потому что такие произведения могут писаться часами, а не днями и тем более годами? У меня есть работы, которые пишутся много лет. Это так. Есть работы, которые пишутся на одном дыхании. И что из того? То есть вы полагаете, что я знакомлю с работами, которые мне не нравятся. Мне вспоминается, я не раз бывал в Индии, и идут люди, любуются там, я не знаю, Гангом, Ришикешем, красотами, медитируют, а на мосту стоит корова и сыт. Десмокиш, здравствуйте, Вячеслав, здравствуйте. Поделитесь секретом ваших натюрмортов, а именно, как вам удается вдохнуть историю в них. Пробую тоже ставить постановки для рисования с натуры, и вроде все получается, и цветы как цветы, и фрукты как фрукты, а вроде и тон, и цвет тот, и вроде все есть, а истории нет, сплошная документалистика. Поделитесь секретом, как вдохнуть жизнь в натюрморте. Спасибо. У меня есть, кстати, этот самый урок в онлайн-школе про натюрморт, композиция. Там в течение 2 часов я очень много работ показываю. И вот такой большой разговор. Спасибо за вопрос. Затеяли. Но кто прям сильно заинтересуется, вы можете к этому уроку обратиться.
Ну, попробуем давайте вместе, коротенько, минут на 40, поговорить об этом. Действительно, постановки для натюрморта либо долго сочиняются, либо просто ты увидел и все. Кстати, вот за рубежом мне рассказывали во всяких Европах, нет такого, что ты делаешь постановку долго, ставишь в точку, да, и пишешь вот то, что видишь. Там могут быть предметы, разбросаны вообще по мастерской. Ты вниманием их охватываешь и сочиняешь композицию свою на основе увиденного. Ну, вот такой подход. Он совершенно другой. Тут не надо занимать с мольбертом, как раньше в Строгановке там, или где-то еще, наверняка знаете, лучшее место, чтобы с этой точки вот писать то, что ты видишь. Вот это, в этом ошибка. В творческом натюрморте нужно сочинить композицию. Выверенно дать место каждому предмету, каждому объекту и брать лишнее в картине. Не проявлять, не прописывать, стараться, ну, для меня это важно, стараться идти по пути уменьшения, вот какого-то минимализма, локализации того, что ты видишь, уменьшения событий, уменьшения информации. А там, где это важно, вот покажите ее полностью, с филигранной точностью, ну, просто. Мне интересно сочинять такие композиции, балансируя между рассказом и отсутствием рассказа. Оно само собой получается, если вы вот сейчас смотрите на экран, если вам важны глаза, то, что я говорю, вы же не замечаете, что там, вы бегло посмотрели, а самое главное, вот то, что здесь между нами происходит. Значит, вот этот прием можно использовать в живописи, сознательно, как бы бегло показывая то, что не важно. Я приводил примеры, смешные они, конечно, ну, простой. Собрались гости за столом, да, и вот стоит водка. Вот для кого-то это будет главный объект во всей вечеринке. Остальное, лица людей, разговоры, вот. Он остальное не видит. Вот так надо писать. Попробуйте. Будет совершенно сумасшедшая история. Ошибка у всех практически. Я очень просто за малым исключением видел художников, которые не совершают эту, на мой взгляд, ошибку. Все хотят все рассказать. Абсолютно все. Им все интересно. Слишком много разговора. Поэтому, может быть, мне нравится хайку, хокку, где там, я не знаю, 5 строчек. И все сказано. Поэтому мне нравится общение, где немного говорят, мало, молчат. Как хорошо собраться с друзьями и помолчать. Ну, наверное, никто не пробовал. Если какой-то праздник, собираются без конца. Делятся на кучки, и все эти кучки разговаривают, просто улей. Ну, так. Но это, кстати, тоже история. Я вот большие холсты подготовил, буду писать какие-то значительные для меня работы. Посмотрим, что из этого выйдет. Но, по крайней мере, я настроен. И одну работу вынашиваю уже много-много лет. Елена Мацкив, был у меня такой случай. Понравилась мне в галерее одна картина, кстати, с пирсом. Мне очень нравятся все эти мосты и пирсы, просто моя тема. Я долго ходила вокруг этой картины, все думала, купить или не купить, несколько раз приходила и все же не купила. Почему? Потому что очень буквально написано, сильно, реалистично, без фантазии, что ли. Мне подумалось еще, неужели нельзя было увидеть или подобрать какие-то интересные цвета, чтобы картина выделялась из общей массы таких же зеленых картин? Неужели нельзя было подловить другое время суток или найти какую-то изюминку с цветом? И несмотря на отличный сюжет, на хорошую композицию, на то, что вроде бы написано на твердую пятерку, я все же не купила картину, не хватило мне в ней чего-то. Не ушел художник от уровня ученичества, академичности. Спасибо, Лена, замечательное письмо. Кстати, сейчас в онлайн-школе
как раз на эту тему «Старый причал. Новый курс». Я разработал и предлагаю вам посмотреть на него, познакомиться с ним. Он нацелен как раз на открытие вот этой фантазийности сочинения. Курс состоит из 4 уроков. Первый урок бесплатный. На нем мы компонуем в 2 вариантах этот мотив. Первое композиционное решение – это панорама. Второе – фрагмент. На сайте урок этот выложен, вы можете порисовать его со мной или самостоятельно. Следующий урок – это основная работа, которую я пишу маслом, и вам предлагаю тоже такую укрывистую технику. Это может быть не обязательно масло, может быть темпера, гуашь, но главное укрывистое. Я работаю маслом. На этом уроке я пишу панораму. То есть пирс, который вы видите, полностью закомпонован в холст. Третий урок – фрагмент этого пирса. И природа подарила блики на воде под этим пирсом, поэтому в нем будут показаны и разобраны акценты. Четвертый урок – это творческое решение акварелью. Как обычно, я предлагаю вам 2 пакета. Первый – базовый. Все уроки курса будут доступны в течение 3 месяцев со дня приобретения. Второй пакет расширенный. Он предусматривает обратную связь, тесное общение с коллегами в телеграм-канале в закрытой группе и со мной тоже. Лучшие работы я буду публиковать. Будет также доступ в дневник открытий, который я завел для того, чтобы мы все делились своими открытиями в живописи. Заходите на сайт, принимайте решения и будем работать. Подобрать какие-то интересные цвета, как Лена Мацкив писала, найти изюминку – это сложное дело, этому нужно учиться, и я вас зазываю на этот курс. Еще письмо от Лены Мацкив. Мне кажется, называть картины в лоб – это тоже дурной тон, и очень смешно читать. Картина «Корабль», например. Ну, так ежу понятно, что изображен корабль, а не корыто. И не надо так прямолинейно называть. Или «Берег реки». А мне нравятся такие названия. Ну, и так ясно, глядя на картину, что это берег, а не чайник. Об этом не только какая именно река и как писалась картина, должно быть больше в описании картины, а не в названии. Давайте, друзья, пообщаемся на эту тему. Тема интересная. Можно было бы назвать, к примеру, «Прохладный вечер» и «Покой», и сразу, кроме зрительных ощущений, подключились бы еще и осязательные. Ну, здорово же. Вот Клод Моне знал в этом толк. Представляете, если бы он свою знаменитую картину «Впечатление. Восходящее солнце» назвал бы по-другому, прямолинейно. Назвал бы ее «Порт Гавра». Так, может быть, в историю не вошел бы. Вы думаете? Я очень сомневаюсь, что именно поэтому он вошел в историю, что другое название было. Потому что этот порт наверняка 100 раз разные художники писали и называли прямолинейно. Так писали по-другому. А вот «Впечатление» одно, оно единственное в мире, и другого такого нет. И название самого порта не так важно, да и вряд ли кто его знает. А мне нравится, наоборот, огородами, когда название такое. Ну, разные бывают названия. А мы же смотрим, я смотрю на живопись, как это написано. И мне последнее место занимает, что там, как это называлось и где это вообще. Ну, это что касается пейзажа. Бывают разные ситуации, на мой взгляд. Бывает, что название очень сильно дополняет и, более того, насыщает смыслом. А бывает нет, если это пейзаж и живописное полотно несет какой-то идеи, кроме света, который оно излучает, или там глубины вечера, это, ну, света в любом случае. Свет же на картине изображен. Не знаю, друзья, помогайте, что на этот счет думаете. Важно вообще название или не важно? К картине, ну вот к пейзажной, например, да? Или к натюрморту. Спасибо вам, друзья, за поддержку, за ваши лайки. Если нравятся мои видео, обязательно отмечайтесь в журнале. Это очень важно.
И делитесь ссылками с вашими друзьями, с кем вы хотите поделиться. Пока, ребята.